у меня беда. Короче, я случайно застроил выход на улицу. Получилось, что здесь должен быть выход. Спешил и застроил, заложил. Вот теперь я разбираю эту кладку обратно. Здесь вот отсюда, вот до сюда должен быть выход. Я просто замучился разбирать эту кладку. Пеноклей, на которую я склеиваю вертикальные швы, держит, фиг оторвешь. Мне приходится выпиливать каждый кирпич и снимать его, пока клей не застыл. Теперь у меня будет куча бэушных кирпичей. И что мне с ними делать? Ну вот, 20 минут работы, проем уже готов. Так что, пацаны, не забываем про проемы. Я вот забыл.